вот обратите внимание, вот здесь у нас бра. Очень важный момент, чтобы вывод был под 45, потому что бра крепится вот так. То есть или вертикально, или горизонтально. Когда под 45, мы никак не попадаем в провод, и тем самым минимизируем вот эти ошибки на чистовых ремонтах, не нужно потом стену разбирать. То же самое по полотенцесушителям. То есть если подвести кабель снизу к скрытому подключению или сверху к нему, в зависимости от того, как у вас разводка идет, очень важно подводить под 45, потому что если у нас вот здесь одна нога полотенцесушителя скрытое подключение, ровно на этой же линии у нас вот здесь будет вторая нога, которая без скрытого подключения, которая просто прикручивается в провод. Поэтому вот эти точки нужно всегда смещать под 45 и заходить к ним сбоку. Крепление либо вот так всегда. Другого нету. Либо это пластины, в которые уже можно выбирать, как крепить.